что там играл, и играл реально круто, очень неплохо смотрелся. И за сборную у него всегда более-менее что-то получалось. Кроме того, у него до сих пор осталась его скорость. Он может один в один обыграть, что нет у Самедова. Самедов это очень средний футболист. Вся его команда, она как бы под знаком средности. Не знаю, как это. Он всегда был средним футболистом. Он был средним в Спартаке, средним в Динамо, в Локомотиве. Он выделялся, когда партнеры были плохие, либо когда, наоборот, партнеры были хорошие. То есть два вот таких